September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. Ярик, привет! Я поздравляю тебя с твоим 18-летием. Я хочу пожелать тебе и твоим близким крепкого здоровья, успехов в твоей учебе и хоккейной карьере. У тебя все обязательно получится, просто иди к своей цели. Вот. Еще я хочу пожелать тебе, чтобы ты оставался таким же добрым и открытым человеком, а главное, хорошим другом. Давай, с днем рождения, отмечай, но не сильно. Ярослав, если ты уже пьяный, а я надеюсь, что в свои 18 лет ты уже пьяный, то тебе может показаться, что троица в глазах. Но на самом деле мы поздравляем тебя с днем рождения, желаем тебе всего самого яркого, а это должно быть главным словом в твоей жизни, ты же Ярослав, это однокоренное. В общем, самого яркого тебе, светлого, успехов во всем. Мы тебя называем самым лучшим хоккеистом! Ура! Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! А где мой телефон? Где он? Мама, да? Ярко, мы тебя поздравляем от всей нашей семьи. 3-4. С днем рождения! Ярко! Не пари! Молодец, Димка! Яра, с днем рождения! Дима! Да, я! Можно? Это моя! Это моя! Днем рождения! Саня, это видно. Я не буду! Я! Когда мы приедем, тебя не ждет эта участь. Мы съели. Все, пока! Пока-пока! Tables have turned.